1988-93. Yıllarda Azerbaycan'da baş veren ayrı ayrı hadiseler ölçede siyasi haosun yaranmasına sebep oldu. Ve devlet artık dağılma tehlikesinin arkasındaydı. Hakimiyetin sessiz değişmesi, sosyal problemlerden doğan patlayışlar, Komşu Ermenistan'ın erazi iddiası, ilan olunmamış muharebe şeraitinin yetişmesi, devlet idareçliğini sıradan çıkartması, iktisadiyatın tenezzüle uğraması, siyasi gayri sabitlik, Karabağ'ın ve ona bitişik 7 rayonun işgal olunması, milyondan çok hem vatanımızın kaçkın düşmesi, Cenub'da ve Şimal'da başkaldıran siparatçı harekatlar, yenice müstakillik kazanmış ülkeni, az kala vatandaş muharebesine getirip çattırmıştır. Hakimiyette olan halk cephesi, tehlikeli vaziyet ve halkın talebi karşısında kalarak, 1993 yılında en meşhur Azerbaycan siyasetçisi Heydar Aliyev'i Nakhichevan'dan Bakı'ya davet etmeye mecbur oldu. İyun ayında Heydar Aliyev Milli Meclis'e başçılık etti. Oktyabr ayında ise demek olar ki yetkililikle ülkenin prezidenti seçildi. Yeni seçilmiş prezident, bir yıl müddətində ölkəni siyasi gərginlikdən çıxarmağa, Ermənistanla sərhəddə atəşkəsin bərpasına və iqtisadi islahatlara başlamağa nail oldu. 1994-cü ilin sentyabrında prezident dünyanın qabaqçıl neft şirkətlərini Azərbaycanda böyük iqtisadi layihəyə cəlb etdi. Xəzər dənizindəki üç böyük neft yatağının birgə işlənməsi razılığı əsrin müqaviləsi adını aldı. Bütün bunlar regionda geosiyasi vəziyyəti dərhal dəyişdi və Azərbaycana qarşı münasibətdə dünya ölkələri bunu bir mənalı qarşılamadılar. Əsrin müqaviləsi 1994-cü il sentyabrın 20-sində Bakıda, Gülüstan Sarayında imzalandı. İmzalanma mərasimindən dərhal sonra Azərbaycanda bir sıra, o cümlədən faciəli hadisələr başlıyor. Sizə təqdim etdiyimiz bu filmdə həmin olayların bəziləri öz əksini tapmışdır. Mayor Fəyəz Əliyev, Cənab Polkovnik, sizin nədirlər? Müşahid edənlər olmaz. Niyə olmaz? Nazirin əmridir. Sənin nazirin insan hüquqlarını köpürtçəsinə pozdur. Tanıdın? Eşeğin bir eşek. Malış. Да, командир. Скажи нашим, что вы отъехали. Есть. Ждите на площадке. Поста. Заводишься с полоборота. И правильно делай, с ними только так. Вот поэтому. Ну давай, договаривай. Поэтому меня никто не любит. Ты это хотел сказать. Недолюбливает. Да плевать хотел я на их любовь. Я тебе это говорил уже не раз. Для настоящего мужчины значение имеет не то, кто его любит, а кто нет, а то, кого любит он. Заруби это себе на носу, братишка. Пошли.
Посмотри на этого шмакодявку. И ты хочешь, чтобы я его полюбил? За что? Только за то, что он мой непосредственный начальник. Потише услыши. А мы проверим. Аль-Валли. Поздравляю с контрактом Бека. Хотите жвачку? Спасибо. Не употребляю. Нет, ты видел? Ну, жаба натуральная. Гости расходятся. Этот хатаинский прокурор совсем обнаглел. Фамильярничает на каждом шагу. Он молодой еще, остепенится. И брат его этот. Раньше он мне нравился. Уважительный такой. В последнее время очень изменился. И ОМОН свой. До крайности. А кто? Да один черт. Смотри, что только они себе не позволяют. Безобразие что. Настоящим рейтингом занимаются. Людей запугивают. Хамят. Мне министр МВД недавно рассказывал, как казахская рота ОПОН во главе с Эльчином Амирасламовым ворвалась в 21-е отделение и устроила там настоящий погром. Дежурного избили. И все из-за чего? Из-за того, что сотрудники ГАИ составили протокол на одного люльгенбер ОМОНовца. ОПОНовца. Мы порезвились, ребята. С кем не было. Не убили же никого. Слушай, я тебя иногда не понимаю. Что ты все шутка переводишь? Правильно, очень кстати. Очень. Аполнун бұрақылмасы ақта қарар қабыл етмеші. Қарары президенті мәруз әйлемші. Бұл арады артық әмір азырлайық. Чоқ яқшы. Он чоқтан әлемей бағдың. Bunun yüzü tanış geldi. Rusya prokurorluğundan değil mi? Ha? Karaul oldu. Meşhur Moskva jurnalisti. Merkezli televizyada bizim prezident hakkında onun hazırladığı moment hissini verilişine bakmam sana. Ne moment? Hissini. Ha. Değil ama yüzü çok tanış. Ha. Ha, o da. Как дела? Ащига. Дядя Вальтер. О,
Приветствую. Добрый вечер, господин посол. Андрей, как дела? Добрый вечер, рад вас видеть, ваше сходительство. Спасибо. Ну что, Россия чужая на этом празднике жизни, а, дядя Вальтер? Почему же? Вон, пугача прислали. Это что, фигура, что ли? Другие страны представлены министрами, вице-премьерами, соседями. А как вам, кстати, позорное заявление нашего МИДа, вашего МИДа? До определения, правового определения статуса Каспия они, видите ли, не признают никаких односторонних разработок. Это шкуром нас нет. То они и где Каспий, может, не знали, то вдруг зашевелились. Что-то белыми нитками, а, господин посол? Не загружайте бедного посла непосильными аналитическими задачами. Выпьем. Выпьем. Я сегодня уже много выпил. Есть повод. Вот что я вам скажу, Вальтер. Если хотите знать мое мнение. Мы как та унтер-офицерская вдова, мы Россия. Опять сами себя высекли. На зло кондуктору пошли пешком. А на наше заявление, на ваше заявление, мягко говоря, чихнули. Мягко говоря, но точечно, но вот. А знаете почему? Это не Борис Николаевич. С ним такие штучки не проходят. Этот регион трясет уже несколько лет, а с сегодняшнего дня трясти не будет, они позаботятся. Американцы, англичане, все, кто бабки сюда вложил, но не Россия. Вот все. А режиссер-постановщик всего этого впечатляющего действия, он, президент Алиев. Вы адвокат Гидар Алиевич? Я пытаюсь быть адвокатом здравого смысла. Другой дело, что у меня это плохо получается, наверное. Честертон сказал, человек – это крупная мысль природы. Умный был англичанин, Честертон. Это о нем сказано. А что касается Алиева, Вальтер, вы же умный человек и прекрасно понимаете, что Алиев всю жизнь работал в России и с Россией. Зачем ему менять приоритет? Просто он знает нас с вами, нас, Россия, как облупленных. Он давно понял, что с нами, увы, нельзя иметь дело. Нашего президента 7 пятниц на неделю. 4 года назад ввели сюда войска. Перебили 150 человек. Зачем? Для чего? Кто объяснил? Кто извинился? Дурачка Визера увозили вертолетом с крыши дома правительства. Зачем? Кого спасали? Для чего? Что это было? Советская власть? Вот результат. Вот. И Россия могла бы извиниться перед народом. И перед ним, перед Алиевым. Это не Визера. Это не Муталилов. И тем более не Эльчибей. Но никто не извинился. Вы же наверняка слышали, что после Андропова Алиев был в шаге от того, чтобы возглавить СССР. Горбачев, когда умер, Черненко в день похорон встретил Алиева вечером и стал предлагать ему комиссию по похоронам возглавлять. Ну, понятно, что проверял. Боялся уже тогда. СССР уже нет. О, СССР нет. А Алиев есть. Вот. СССР нет, а Алиев есть. И будет еще очень долго. Если бы я был поэтом, Вальтер, я бы сказал, что сегодня Алиев подписал контракт с вечностью. Навсегда. Впечатляет. Ваш послужный будет. Но не меня. Я приоритеты нашей с вами державы осознаю вполне отчетливо. Так что трясти этот регион еще будет. И не раз. Только по другому поводу. Да ну вас, Андрей. Вы даже мертвого. Разговорите. Давайте выпьем. Посмотрим, дядя Вальтер. Посмотрим. Ваше здоровье, сын. Спасибо. Спасибо.
благодетель. Это его идея распустить опон. Он внушил эту мысль твоему министру. Жаим? Откуда ты знаешь? Ты чего, брат? У меня же везде свои люди есть. Я про эту старую сволочь все знаю. Ты думаешь, они пойдут на это? Пойдут. Пойдут, им даже на пуповину материнскую наплевать. Каким образом? Мордой. Об асфальт. Об асфальт. Об асфальт. Автоматом по кумполу, по кумполу, по... Давай покажем им, где раки зимуют. Ты что-то задумал? В том-то и дело. Мало им не покажется. Не перегни палку, брат. Это ты мне говоришь? Между прочим, опона — это твоя контора. Это у тебя голова должна болеть за своих ребят. А кроме того, это сила. Твоя, моя, ношу. Ну чего мы стоим без нее? Ты хоть понимаешь, что сегодня произошло? Что сегодня произошло? Пирог поделили. Большой. Жирный. Нас это не касается. В том-то и дело, что не касается, а должно бы касаться. Пару поездов ты уже пропустил. После Новрузова министром должен был стать ты, а не этот. Неблагодарный нахичеванец. Он уже, небось, забыл, что именно ты его в Нахичевань министром назначал. Ну, ничего, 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 ничего. Посмотрим, чай возьмет, посмотрим. Пилот сажает самолет, как ребенка. Проснулся у вас в аэропорт. Ты извини, что я не смог тебя встретить. Но завтра... У меня нет завтра. Я ночью улетаю. Но мы могли поработать прямо сейчас. Мы ведь всегда понимали друг друга, не так ли? Видишь ли, появились кое-какие сложности? Вижу я твои сложности. Раньше ты был директором целого завода. А сейчас? Всего-навсего второе лицо в государстве. Ты, как всегда, полон юмора, Пол. Пол полон иносказаний. Ты ведь не станешь утверждать, что влил свой личный ручеек в эту общую реку? Да нет. Эта река в моем ручейке не нуждается. Вот хорошо. Итак? Ну, все остается по-прежнему. Но сейчас эти вопросы необходимо нам решать через моих людей в Канаде. Я утром позвоню им. Дам необходимые указания. Тогда послезавтра я буду в Торонто. С моей стороны тоже все будет по-прежнему. Прекрасно. Ладно. Иди к ней.
Я знаю всех этих надутых индиков, кроме вон того, который справа. Вот это? Он наш, местный индюк. Премьер-министр. Открыто выступил против подписания контракта. Ты не смотри, что он такой смуглый. Козьего у него белые. В Кремле сидят. Namık müəllim. Təəssüf ki, axıra qədər qala bilməyəcəm. Mən gedim. Bəli. İşim var. Bəzi kağızlara baxmalıyam. Bəlkə mən də gedim sizinlə. Yox. Siz qalın. Yaxşı. Mən gedim. Oldu. Sabah görüşərik. Sağ olun. Sağ olun. Эндрю! Здравствуйте. Рад вас видеть. Взаимно. Вы где остановились, Пол? Доедемте. Подбросите. С наслаждением. Начнем интервью. О чем вы шептались со спикером? О женщинах. Он большой дамский угодник. Понимаю. Как и я грешник. А как поживают ваши миллионы? Молятся на ваши сотни. Нет, ну я серьезно, Пол. Что вы думаете? Проект контракт века. Когда я был молод и беден, я любил сидеть с удочкой на берегу реки. Часами сидел. И никакого улова. Так. Мелочь всякая. Иногда мимо проплывала рыболовецкая баржа. Представляете, вся полная вот такими вот рыбинами.
Целая гора. И как вы думаете, что мне хотелось в этот момент сделать больше всего? Научиться ловить такую же рыбу. Не угадали. Этому я научился потом. А тогда, Эндрю, мне хотелось спустить эту баржу ко дну, чертям собачьим. Сегодня их баржа дошла до причала, а по обоим берегам уже стоят рыбаки. Такие же завистливые, как я. Ну что из этого нового? Ну, возможно, менее терпеливые. Что из этого? Я понимаю, что ваша специальность перебивать. Но разрешите закончить свою мысль. Ваш любимый Алиев начал большое дело. Не просто бизнес, а супербизнес. А супербизнес – это супер неприятности. Это закон. Не только бизнеса, но и политики. Ну хорошо, я согласен с тем, что Алиев в бизнесе новичок, естественно. Понимаю, согласен. Но в политике он супер грозный. Апу. Ваша дорога. Çemen kalın, balalarım var. Akı yazdıklar. Üç gün atma, bizimkiler de hoşam değil. Tarasın, tarasın, tez edeyim. Gətirdin? Mən burada yoxam, məni heç kimlə calaşdırma. Oldu. Sən o vaxt işdə deyildin. Bəs niyə birdən-birə işə çıxdın? Aydın da, uşağın problemləri var. Çox maraqlı. Çox maraqlı da.
Böyle. Gittik, yürek kabağına var. 21, 34, 21, 37, 21, 43, 21, 57. Dayan göre. Yürek burada ne var? Hele. Dayan, dayan. Çok meraklı. Çok meraklı da. Senin işin bitti oğlum. Aynen de. Aynen de. Salam təqiyyəli. Xaç edirəm məni cənab prezidentlə çalışdır. Qulaq az. Lazım olsaydı, o telefonla zəng vurardım. Deməli belə lazımdır. Çalışdır. Gözləyirəm. Cənab prezident, mən sizinlə təcili görüşməliyəm. Baş üstə, cənab prezident. Bəli, sağ olun. Azərbaycan Respublikası Milli Təhlükəsizlik Nazirinin vəzifəsindən azad olunması haqqında Azərbaycan Respublikası Prezidentinin fərmanı. Azərbaycan Respublikası Milli Təhlükəsizlik Naziri Nəriman Şamoğlu İmranov işində yol verdiyi nöqsanlara görə tutduğu vəzifəsindən azad edilsin. Bu fərman imzalandığı gündən qüvvəyə minir. Heydar Aliyev, Azərbaycan Respublikasının Prezidenti, Bakı, oktyabrın 1-i 1994-cü il. Təbrik edirəm, Namik müəllim. Sağ ol. Sağ ol, Tariq. İlgar? Bəli. Mənəm, Suret. Oralarda necəsən? Pox kimi. Mənə zəng vur Motorola'ya. Eşidirəm. De görüm, nə olur bax. Nə olacaq bir şey. Oturduqlar. Dəvə yağlatdırırlar. Nə hüququm var, nə səlahiyyətim. Elə qurucadım, premier. Paşanız mən adam yerinə qoymur. Tulası rəsul da o qədər qudurub ki, nazirlərimə göstəriş verir. Yenə deyim, yoxsa bəsdir? Əsəbləşmə. Səbr elə az qalıb. Artıq başlamışıq. Bir az döz. Səbrim tükənir. Bunlardan gözüm su içmir. Bəli, lüboy şey ola bilər. Necə deyirsən? Hər şey öz qaydasındadır, hərə öz yerində. Sən necə bilirsən, mən əməliyyat... Yeri necə deyim?
Təbii. Vaxtını mən sağa deyərəm. Beyin sabah. Yaxşı. Mən sənin işarəni gözləyəcəm. Sən orada təksən? Əlbəttə. Necə beyim? Heç, elə belə soruşdum. Yaxşı, sağ ol. Ребят позови. Есть. Thank you.
dostum gel yanıma, canını verelim ben yarıma, kurban ederim ben canana, malımı pulumu canım ben. Başına bir gülle vuracağım. Baş işte. Otur bu saat mendiyeni yaz. Ne yazdı? Yaz ki ben Meşhedi Bas Kerbela'yı koca verdi kanoğlu. Vakti yasamlar ben de bilirim. Tez ol yaz. Yaz dedi. Yoksa beynimi patlarım. Ben. Ben, Meşhedi Bas Kerbela'yı koca verdi kanoğlu, Rüstem Bey'in kızı Gülmez Hanım'ı almak istemirem. İstemirem abi. İstemirsem. İstemirem. Ve onun evesinde kullukçu senemi alırım. Vakti seçmenin pulları. Kulku. Koyurum. Yoksa bu elindeki tapançayla borç parçını patlatırım. Kaytar silahı. Gel hele burada bak Hasan. Görmürsen marat diyorlar. Gizlat onu. Bu uşak böyle. Bacım oğlu. Bu nedir? Çıbır aşkı. Uğraşma nedir? Ne bileyim ev? As maşınla. Azerb maşındır. Gözü getirme. Bende göz yoktur.